уже плывем на кораблике. Квинстаун. Причалили к берегу, чтобы посмотреть скотоводческую ферму. Ферму овец. Highland cattle produce Highland milk. Тут мы впервые увидели шотландских высокогорных быков. Они высоко ценятся на международном рынке за свою необыкновенную шерсть и мясо. Шотландские высокогорные быки. Can you move away, young man? Новозеландские орешки. Сунечка моя She сладкая. likes your visitors from your side of the world. Это собаки, которые Come from a big овец country. гоняют. Хорошая, умная собачка, умная. Новозеландские озера и уточки новозеландские. В этом домике чаепитие. Зимние новозеландские цветы. Даже розовые цветы. Впереди нас ждало овечье шоу и стрижка овец. Вот они, новозеландские, знаменитые новозеландские овечки. Здесь нам стали рассказывать и показывать, какие необыкновенно умные собаки в этой стране. Совершенно не гавкая, а только одним взглядом, телодвижениями и жестами собака хорошо управляется с барашками. Различными свистами пастух дает собаке задание. Собачка ведет овечек. Нашла овечек и привела их к нам. You may wonder why would that matter? Sheep do know people eat them. Where's the dog? Bit of whistle. And with that in mind, good boy, Mom. So that's the method. No sound, gently gathering, and by not barking, we can use this dog for stealing neighbours' sheep. See how it's... So we can just stop those sheep by how we place the dog. We're going to let these sheep go. Hello, Moss! Hello, Moss! Stay.
And only После этого нам стали показывать искусство стрижки овец. Раньше вручную стригли, а теперь машинками. shy she is. See that? You hear that tapping sound? Well, ladies and gentlemen, that's how you don't hold a shearing. But what you do is put your hand there and say, sheep, sit. And that, ladies and gentlemen, is sheep sit-in structure. Ежегодно в Новой Зеландии устраивают соревнования, кто быстрее пострижет овцу. Некоторые овечки обстригаются один раз, некоторые 2 раза в году. И тут же рядышком придется шерсть и продаются различные шерстяные изделия из овечек. Вечером возвращаемся в Квинстаун и любуемся закатом. На следующий день было свободное время по программе, и я решил совершить путешествие на 3 горных озера. И я считаю, это был самый прекрасный день в моем путешествии. Найдя карту-схему окрестностей города Квинстаун у себя в номере в гостинице, я легко спросил своего руководителя и рано утром вышел на маршрут. С правой стороны на карте видите город Квинстаун. Вдоль берега озера Вакатипу по красной линии я прошел до озера Киркпатрик, поднялся еще выше до озера Моук, свернул влево и спустился к озеру Диспью. Прошел еще вниз до береговой линии и поздно-поздно вечером к ужину вернулся в Квинстаун. Весь маршрут 27 километров. Рано утром вышел на трекинг по Новозеландским Альпам. Вдоль берега этого озера и по направлению к озерам, 3 новозеландским озерам. Утром холодно, минусовая температура. По пути нашел симпатичный водопадик, метров 12 высотой. Нет, у них совсем не такой, как у нас папоротник. Мостики через горные ручейки обделаны решеткой, вот такой проволочкой, специально для людей, чтобы они не падали, когда будет скользко здесь. Тропинка в новозеландском лесу. В определенных местах еще видно изморозь на земле. В лесу встречаются разные разновидности эвкалиптов. Панорама на озеро. Лепота. Елочки, как у нас, но не совсем как у нас. Новозеландские елки. Сосны. Такие, как у нас, да не совсем такие. И кустарники, и деревья, которых у нас совершенно нет. Нет даже названий на русском языке. И в то же время эвкалипты растут тут в большом количестве. Кустики неизвестные в нашей стране. Папоротники обвивают все деревья.
Я хочу, чтобы вы послушали, о чем говорит новозеландский ручеек. Прямо среди леса, вдоль тропинки, стоит туалет с вытяжной трубой. В туалете очень все чисто, аккуратно. И даже есть белая туалетная бумага, зеркало. По пути видел на склонах гор новозеландских коз. Рекин перешел в высокогорье. Уже снежок появился, такой морозец крепкий. Горы. Все в снегу. Одинокие барашки пасутся по снегу. В этом месте уже все ручьи замерзли. Барашки пасутся прямо на снегу. Все запорошено снегом. Наблюдают за мной. Все сверкает и блестит. Я все ближе и ближе подхожу к озеру. Вот тут я увидел первое горное озеро. Замерзшее. Все во льду. Вот куда я пришел. Озеро Киркпатрик. Это заповедник дикой природы. В озере водится форель. И осенью можно ловить ее на спиннинг. 3 штуки в день. Это такая норма. Но необходимо иметь лицензию. Горные озера. Если прислушаться, то можно услышать, как они поют. Это трещит лед под действием солнца. Альпийские луга зимой на южном острове Новой Зеландии. Огромная тара овечек. Это как раз альпийские луга зимой. И зимой тоже сено развозят. Сено так у них хранится. Коровки пасутся. Настоящие новозеландские коровы. Молоко, мясо, сыр экспортируются по всему миру и очень высоко ценится. Требует молочко, известно на весь мир. Вот дошли мы до озера Моук-Лейк. Вот она. Это озеро тоже говорящее. Моук-Лейк. Полник после мороза. Какая лепота. Вот они, горные озера Новой Зеландии. Дикие утки Новой Зеландии.
безмолвия новозеландских озер. Волшебное озеро Моук. Вершина также называется Моук. Лепота озер Новой Зеландии. Новозеландские озера, лепота. Вот такие пастушьи коши в Новой Зеландии. Домик охотника за скунсами. Даже спускаюсь в другую долину реки. Вот показалось третье озеро сегодня. Называется озеро Диспьют. Озеро Диспьют. Озеро Диспьют самое длинное из всех озер. Больше 2 километров длиной. И почти полностью замерзшее. Вдоль тропы много папоротника. Папоротник совсем не такой, как у нас. Это новозеландский эндемик. Зимой кустики, которым покрыты все склоны, как раз цветут. Вот такими маленькими невзрачными цветочками. Эта лекарственная растение называется манука. Вот такие маленькие белые цветочки. На таких кустиках растут. Мой трекинг продолжается. И в конце концов эта тропинка вводит к озеру. На берег этого озера, на главную трассу. Мне еще идти километров 8 или 9 до Квинстауна. Вдоль берега назад, в гостиницу. То есть спуск вниз, прямо к озеру. И вот, наконец, к 7 часам вечера я подошел к городку Квинстаун, где расположена моя гостиница. Холодно на улице. Конец самого интересного дня моего путешествия. Перелетаем в Роторуа, на Северный остров. И настоящий новозеландский. И вот уже с самолета сверху мы наблюдаем очень красивые новозеландские Альпы. Мы увидели в аэропорту скульптуры древних жителей этого острова, маорийцев. Вот такие домики на этом острове. Потому что в них они и купались, и мыли, и готовили пищу. Огромные, высотой 5-7 метров, папоротниковые деревья. Уже птица киви ходит среди папоротниковых джунглей. На острове климат более теплый. И кроме огромных папоротников произрастают такие удивительные цветы. Деревья цветут даже зимой. Цветущая Новая Зеландия. В этот же день мы посетили шоу стрижки овец.
О, да, да. Да. Самые лучшие отца в мире. Посмотрите на эту шерсть, белоснежная. А еще мы съездили на речку, чтобы покататься на специальной моторной лодке. Шотовер Джет на моторной лодке по горной речке. 25 минут или даже 20 минут, $32 минимум.